Итак, добрый день, друзья! Снова на канале Александра Поддубного. Сегодня у нас на обзоре вообще непонятное дело. Как я вам говорил, что в книгах такое не напишут. Ребят, что-то стучало, блин, ходовую все пересыпал. Все пересмотрел, амортизаторы, пружины, блин, все пересмотрел. А оно стучит и стучит. Смотрим. Видите, я открыл резонатор, и вот такая штучка-дрючка. Она там просто слышно, представляете? Я пол машины перетрусил. Так, сейчас одной рукой неудобно. Вот, друзья, смотрите, все это дело соржавело, все это дело сгорело. Ну, понятно, года берут свое. Кто-то скажет, проще было купить новый. Да, наверное. Может, так и будет. Сначала я закрою, заварю. Я, конечно, не сварщик и вообще даже не начинающий. Но полуавтомат, я думаю, дело сделает. Ну, смотрите. Там еще что-то болтается. Сейчас магнитиком все подостаю и обварю. И продолжим. И в конце, все-таки вам скажу, оно это, чи не оно. Так, вот, друзья, все вытащил я наверх. Вот представляю, и это все лежало в этом и тарахтело, особенно вот это. Представляете? Представляете, вот она там болталась. Я не мог найти, что. Перетрусил все, амортизатор. Ребят, может вы кто знаете, поделитесь в комментариях. Я вот и амортизаторы пересыпал, блядь. И резинки, блин. И соленблоки. Блин, ну тарахтит и все, тарахтит и все. Так, ну давайте будем пробовать собирать в кучку. Уже не тарахтит. О, красота. Ну что, друзья, могу сказать, что да, это тарахтела именно банка эта. Понятно, что стало чуть громче. Ну как, оно в принципе так же. Ну, просто как сварщик я не сварщик. Где-то подсекает, там насрал. Ну, то уже дело второе. Сам факт, что я нашел, где оно, блин, стучит, зараза. Все пересыпал. Это, блин, прям под расстройство. Так что, ребят, берите на вооружение. Кому понравилось, ставьте палец вверх, подписывайтесь. Выхожу редко. Но тут по таким делам непонятным, что произошло. Но ведь в книге не напишут об этом, блин, что у тебя может, блин, там прогореть резонатор и отвалиться, блин, и тарахтить там, блин, а ты думаешь где-то в ходовой. Все, ребят, до новых встреч. Подписывайтесь и ждем следующее видео.